Олег Жанин. Баллада о клюковом поле читает ученица 9 класса Буслаева Дарья. Ветра над полем Куликовым, как 6 веков тому назад, и, устремляясь вдаль суровым, становится невольный взгляд. К чему? Ведь вон автодорога, а в небе реактивный след. От той поры совсем немного дошло до нас сквозь толщу лет. Но память, я глаза прикрою, и вижу поле, как тогда, иду звериную тропою, из дона пью, вкусна вода, цветет ковырь по плечи ростом, тону я в море ковыля. Там, радуясь тяжелым остям, семян ждет матушка земля. Стоит зеленая дубрава, утесом сеть ковыльных волн, а ветерок лихой и бравый сбегает вверх на красный холм. Но нет, не только запах пряный мне ветер в легкие принес. Врага почуяв, конь мой прянул, раздув красивый нервный нос. Заржал он, как напоминая, что в поле я не праздный гость. Я линия сторожевая, и вот, собрав поводья в горсть, скачу к своим с недоброй вестью, что тут сильна, как никогда, идет со злобою и местью на Русь Мамаева орда. А там попрятались деревни по берегам ручьев и рек. Раздроблен край славянский древний, под игом русский человек. Летят над Русью стрелы страха, в дыму весь южный край небес, а непокорный русский пахарь убит, растоптан, но воскрес весь русский люд, крестьянин, воин, ремесленник и зверолов. Встает решителен, спокоен, услышав звон колоколов. И Кремль, и Сергиева лавра во все уделы шлют призыв. Едины будем, братья, в главном, вражду усобиц прекратив. И как ручьи от самых малых к одной стекаются реке, идут дружины под начало московских стягов вдалеке. Мужая в трудную годину, презрев беду и нищету, сплотилась Русь в строю едином, щитом к щиту, плечом к плечу. О, мать страна, ты слезы вытри! Бойцы шли с верой, не с тоской, их вел к победе князь Дмитрий, еще без прозвища Донской. Хоть непростым был путь к непрядве, мы бой орде готовы дать. Все их крамоле и неправде единство наше не разъять. Вступает в схватку с Челубеем монах, удел избрав земной, сразив сражен, и солнце рдея зашло над нашей страной. Весь день оно парило в небе, кровавый пот сгоняя с лиц, и за бойцом боец, как стебель, костлявый скошен, падал ниц. Но за победу не напрасно мы платим жизнями оброк. Уже на холм прорвался красный с полком засадным князь Боброк. И по степи огнем объятой, коней усталых горяча, орду мы гнали до заката к реке красивая меча. Потом, вернувшись, хоронили всех тех, кто в поле встретил смерть. Как братья спят в одной могиле, боярин, князь, дружинник, смерть, и травы шепчутся над ними, как 6 веков тому назад. И ни один фотограф снимет над золотым крестом закат. Оружие спит, отбит в тупое. На ствол могучий обопрусь, обняв корнями это поле, здесь возродилась наша Русь.